Солдат гідності. Тут видали торжественно, командир батальйону. А зараз бачите, вже виходить, що вже по нашому дивіться. Тут написано, морально неустойчивий, не може не скасувати. 95-ту бригаду додому виходили додому теж. Уже можно было давным-давно найти замену и дать э, отдохнуть военнослужащим. Четыре месяца в напряжении находиться, это кто может выдержать? Заражалися. <плес> Телефонували до мами, сказали, гражданичка, звідки ви? Мама сказала з Волинська. Вони сказали, вашого сина вбито. Мама сказала, хто його бив. Вони так і сказали. Донецька народна республіка. Я їй взагалі не вірила. Я думала, вона просто здівається з мене, щоб настроїти цю психологічну атаку. Така вона скидає мені відео. Пише на третій хвилині 15 секунді. Дивіться уважно, опознавайте вашого брата. Що Оце наш брат. Степані. У вас вибора, у нас кожен день гибнуть люди. Лучше із людей. Вы не видели, как эти 20-летние мальчики, которые прошли Майдан, выжили на Майдане в этом пекле, встают в полный роста и идут на русские танки. Это страшно. Кричать хочется, кого мы теряем. В армии сидят пиджаки, дутые, жирные генералы, для которых солдатская жизнь ничего не значит. Отдают а дебильные приказы, после которых гибнут люди. Где хоть один генерал, который наказан или сел в тюрьму? Вы хотите, чтобы мы вернулись и расстреляли? Мы вернемся и расстреляем. Все, что нас сдерживает, это русская армия. Если мы уйдем, она войдет на восток. Но когда это терпение закончится, мы плюнем на русских и пойдем задушим свою мразь, которая осталась у власти, никуда не делась, и которая сидит в тех же креслах. Мої батьки живуть в Росії, і, звісно, вони хвилюються то, що зараз відбувається в Україні, але я прийняв присягу на вірність Україні і буду виконувати завдання в інтересах України. Неправдиву інформацію подають в Росії стосовно ситуації зараз, так як я учасник миротворчої місії, був двічі в Косово, я не хотів би, щоб цей сценарій повторився в нас в Україні, в Криму. Очень много признаков указывало на то, что мы сегодня попадем куда-то. И я говорил ребятам, пацаны, готовьтесь, что-то сегодня будет однозначно. я ехал целую дорогу, и когда вот даже вот вот это произошло, когда я упал, я говорю, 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 Господи, говорю, если я нужен еще людям на этом свете, говорю, оставь меня в живых. Он такой совершенно. Украинцы, братья мыли. Відгукніться, де ви є, чи живі, чи вже могилі. Давня слава загниє. Слава вона не загнила. Вона осталася, залишилась. За честь, за волю, за козацьку долі. Так. Ну, у, мене, у мене є пропозиція. Зніміть ету ленту, що не ви викиньте все. Приказ? Та не прикраси, не приказ. Я просто действительно... Да люблю. это уже ножичек лезвия. Не есть. надо. Не надо мне ножичка, не надо мне лезвие, Не надо. Я и сам это делаю. Сделаю. Вы я выкину, я выкину, я ее сам выкину. Мне вот туда выкиньте, я хочу ее потоптать. Я ее потопчу. Я вчера пацанов на фронт провожал. нас не призывают. Почему призывают людей цехи, почему не призывают профессионалов? Почему со временем мобилизации не призван ни один спецназовец, ни один десантник, воевавший? У меня точка кипения уже перешла. Я когда увидел глаза тех пацанят, которые воюют без экипировки, без бронежилетов, и тем не менее воюют, и воюют очень успешно. Я здесь дома сидеть не буду, парни, которые ездили со мной, сказали тоже. Если государству мы не нужны, как защитники, значит, я заявляю ответственно, мы будем сами защищать, как сумеем.